you're learning Russian, быть готов плакать. Почему? Особенно если первый язык английский. Для каждого слова по-английски есть не меньше, чем 10 синонимов для один слов. Это как я учу 3, даже 4 языки одновременно. Например, собака по-английски dog. Может быть, есть для щенок puppy, dog и puppy. И все. Но по-русски собака, пес, песик, сина, львёнок, щенок, шавка, маска, барбос. Хвостатый? Это что вообще? Собака, это собака. Мне нужно только собака и щенок. Зачем нужно так много слова для dog? Это совсем несправедливо. Я хотел учить один слов для dog, и сейчас мне нужно вспомнить целый fucking блинчики список.